Каждый из нас, в общем-то, имеет рациональное зерно. Что самое интересное, эти зерна все прописаны в евродирективе. А, о чем мы сегодня с вами говорим? Мы говорим о том, что, что нам делать с учетом, что нам делать с зданием, что нам дел... как нам все это все посчитать. Но и вот такой вот сумбур сегодня, который есть в голове у специалистов. Следующий слайд, пожалуйста. В голове, в общем-то, и администрации, ну, к примеру, вот конкретно данное здание. На прошлой неделе было решение во Львове строить новое здание с индивидуальным отоплением. Или принято решение киевской администрации о том, что мы сейчас будем модернизировать тепловые пункты с элеваторами. Да запрещены все эти вещи. Во всем мире и в Украине в том числе. И мы должны прежде всего с вами научиться отсеять вот все, что у нас есть, неправильно в голове, понять, почему оно неправильно, и потом принимать решения на разных уровнях. Так вот от чего это все происходит? От незнания, непонимания, нежелания. И и и незнание где это незнание взято? Если мы говорим, следующий слайд, пожалуйста. А, есть, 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 а вы сейчас уже презентацию делаете? Ну я вот этот момент давайте сейчас этот маленький комментарии. Маленький, знаете, маленький, знаете, хорошо, знаете, маленький видите, комментарий. Пожалуйста. Так вот, э, сказали, сегодня надо сделать учет. Сделать сегодня э, надо поставить технически или не надо. Как это сделать? Сегодня это все есть в европейских директивах. И если мы идем в Европу, давайте читать эти директивы, давайте читать все, что... Как, по каждой директиве, по каждой статье есть четко разжевано, что, что делать государству. И мы с вами должны научиться читать, понимать и это делать. Спасибо. Уважаемые коллеги, приятно слышать, что, во-первых, есть деньги. Во-вторых, то, что эти деньги будут направлены на технические решения. И вот уже в предыдущем моем комментарии говорил о том, что у нас, к сожалению, следующий слайд, к сожалению, очень много сложилось комплексов, как у потребителей, так и на государственном уровне, в которых мы должны с вами разобраться, что является действительно энергоэффективным, а что нет. Вот здесь нам 20 лет давали информацию, которая далека от истины. То есть мы с вами должны с вами научиться понимать, что такое энергоэффективность и за что мы будем с вами получать деньги. А для этого мы должны понимать, что хотим мы того или не хотим, мы обязались выполнять евродирективу. И все наше будущее законодательство и сегодняшние строительные нормы и правила, все сегодня мы работаем над тем, чтобы они соответствовали европейским стандартам, европейским директивам. Поэтому первая рекомендация моя следующая. Прежде чем понять, что такое энергоэффективное техническое решение, что такое неэнергоэффективное решение, мы читаем это законодательство, понимаем, что такое действительно нам надо сделать для того, чтобы мы получили деньги, для того, чтобы мы получили хороший результат и население было довольно. Для этого есть все сайты, сегодня есть вся информация. А кто не умеет читать по-английски или на любом языке Евросоюза, следующий слайд, тот, то пожалуйста, читайте наши современные. que é novo que é Сегодня при помощи международных организаций нам в Украине удалось этим министерством гармонизировать, имплементировать, адаптировать европейские законы, европейские стандарты в украинские методики, в украинские стандарты, самое последнее, которое это же министерство вот в этих стенах сегодня сделало. И не может быть энергоэффективного здания, если в нем внутри не энергоэффективная система. И не может быть энергоэффективной системы, если применено не энерго эффективное оборудование. Как это сделать? Что надо сделать со зданием, с системами, какое надо применять оборудование, читайте сегодня наши последние украинские нормы и стандарты, которые заставляют это делать. Следующий слайд. Ну вот, к примеру, далеко не будем ходить. Это конкретное здание. В нем очень интересная история. Применили оборудование с очень известной европейской компанией. Не заработало это оборудование. В этом здании министр был недоволен. Потому что оно не работало. Почему? Прежде всего, не выполнили в этом здании строительные нормы и применили не то оборудование. Первая рекомендация, которая была дана министру, выполнить эти инженерные системы по тем нормам, которые пишет это здание. В этом, написано в этом и принято в этом здании. Сделали, сразу все заработало. Поэтому, если к вам приходят и говорят, вот есть мероприятие на кладтиковое утепление, на замену котла, на то, что теплосети надо закрывать, на то, что надо шаровые краны ставить, а не терморегуляторы, гоните их всех. И говорите, к какому пункту украинского ДБН или к какому пункту европейской директивы Евростандарта ваши рекомендации, в общем-то, соответствуют действительности. Следующий слайд. Поэтому здесь при помощи европейских организаций была разработана методика по европейским стандартам, не адаптирована в Украине. Как, какое мероприятие дает эффект, какое не дает эффект. Как мы можем оценить различные энергоресурсы, которые выгодны для конкретного здания города и страны в целом конкретно там механизмы утепления э, замены инженерных систем автоматизации и так далее и так далее любое оборудование что вы видите вокруг себя вот прописано в, в этой методике и дает оно или не дает эффект поэтому вы услышали от других коллег что мы, прежде всего, должны научиться читать и научиться считать. Потому что нам дадут деньги только в том случае, если мы правильно посчитаем, какой это дает экономический эффект 10, 20, 30 или 50 процентов и какое снижение co 2 Это вот эта вот методика. Следующий слайд, пожалуйста. Теперь мы говорим о том, что мы должны посчитать это в деньгах. Мы опять-таки не раз слышали в этих стенах, что срок окупаемости десятилетний. Зачем нам этим всем заниматься? Да, мы в Украине приняли стандарт, пожалуйста, 15459. Какой срок окупаемости того котла индивидуального, который сегодня население ставит в своих квартирах и слышит, что там чуть ли не 115 коэффициент болезненного действия? Да нет, открывай. Самая современная система водяного отопления имеет там коэффициент полезной действия 60%. А те котлы, которые нам говорят здесь по 115%, у процентов, 80% 70 за определенный период средней КПД. Вот это все здесь рассчитано. Сколько нам надо на эксплуатацию котла, солнечного коллектора, теплового насоса и любого оборудования, здесь сегодня оно уже есть. Единственное, что мы еще не приняли, это... Регуляция относительно, относительно как, как учитывать сто, повышение стоимости энергоресурсов по годам. Но, если приходят банки, они с вас потребуют. Вот эти все расчеты. Эти расчеты, пожалуйста, читайте. Следующий слайд. Нас спрашивают очень часто компанию Danfoss, почему у нас такой хороший результат. Заработать. Да очень все просто. Мы требуем, чтобы выполняли все соответствие либо с европейскими, либо уже с украинскими современными строительными нормами. И достигаем экономии энергоресурсов по 50-60% по в различных инженерных системах в каждой стране мира и в каждом здании. Следующий слайд. Что мы достигаем? А мы достигаем вот того, чего боится население и боится государство. А чего боится население? Что не будут платить люди за те коммунальные платежи. А не надо их пугать повышением стоимости энергоресурсов. Потому что если население занимается вот такими мероприятиями, то плата за отопление, не надо путать плату за отопление со стоимостью энергоресурсов, не то что увеличивается, а уменьшается при повышении стоимости энергоресурсов. А это главная цель любого государства. И что самое главное, мы даем возможность населению не вот тем магнатам э, зарабатывать деньги на энергоресурсы, а именно населению экономить, а сэкономить на деньги это заработанные деньги. Пожалуйста, следующий слайд. Вот эту всю информацию, она сегодня есть. Она есть на сайтах, на наших сайтах. Где, в каком городе, с чего начинать следующий слайд. Как это делать, какая последовательность работ, каким украинским стандартам и нормам это должно соответствовать. Пожалуйста, читайте, читайте и научитесь считать. Это наша с вами общая задача на сегодняшний день при разработке стратегии, при разработке законодательства и при разработке... Thank <laughs> you.